Добрый вечер, В эфире телеканала Маколаев, программа «Горячая линия». У студии для вас про Иза Луиза Еремина. Есть в нашу студию студии голова облдержадминистрации Вадим Мариков. Вадим Иванович, добрый вечер. Добрый вечер. Одним из главных на сегодняшний день является вопрос о четвертой волне мобилизации. Уже есть первая группа отправленных на учения призывников. Говоря о первом этапе, какова ситуация в Николаевском регионе и в областном центре? Я скажу, что мы не худшие. Я говорил на прошлом эфире, что у нас есть достаточное количество добровольцев, те люди, которые сегодня самостоятельно пишут заявления и идут в воинские части для того, чтобы защищать территорию Украины. Но в то же время, конечно же, есть и проблемы. Мы завтра планируем проведение совещания с главами районных администраций. И вопрос номер один – это вопрос мобилизации. Мобилизации как людей, так и техники. Большое количество уклонистов – это те люди, которые получают повестки, но не приходят на комиссии. И в Николаевской области их более двух тысяч. Естественно, военкомы совместно с правоохранительными органами подключаются для того, чтобы отрабатывать вопросы, связанные с законами Украины о мобилизации, с административными нарушениями и с уголовными нарушениями. И достаточное количество уже отработано тех людей, которые просто уклоняются по причине необъяснимым причинам. То есть эти люди не подлежат сегодня по закону Украины о мобилизации, не призыву. Они подлежат призыву, и это здоровые люди, которые готовы сегодня, должны быть готовы сегодня защитить нашу Родину. Поэтому с данной категорией людей отрабатывают правоохранители нашей военкомы, также наша комиссия, которая постоянно действующая при обл. администрации. Сегодня с Николаевской области уже поставлено в воинские части Украины 736 человек. И 32 единицы техники. Завтра будет э, большая поставка в Национальную гвардию Украины к, в воинскую часть 30:39, которая расположена в городе Николаеве. Я завтра, вместе с главами РТА, хочу посетить данную воинскую часть для того, чтобы убедиться своими глазами, увидеть. Э, как наши призывники, в каких условиях находятся и как подготовлены места для содержания, каким образом обеспечивается продукты питания и, соответственно, спецэкипировка, которая очень важна для того, чтобы они смогли подготовиться за 50-дневный срок. И если будет необходимость выдвижения в зону боевых действий, чтобы они были подготовлены как физически, так и экипированы. Вадим Иванович, давайте поговорим о вынужденных переселенцах, которые могут приехать в нашу область с востока страны. Готовы ли Николаевщина их принять? И есть ли уже такие здания, сооружения, помещения, в которых бы люди могли временно находиться хотя бы на протяжении двух-трех суток? Это второй по важности вопрос сегодня на повестке в областной администрации в целом власти, так как люди вынуждены переезжать своего места жительства в наши областя, в южные, в западные, в центральные для того, чтобы спокойно жить, воспитывать своих детей. Поэтому мы обязаны заботиться о наших украинцах и что мы в принципе и делаем. Сегодня большое количество проживает в частном секторе Николаевской области более 8 тысяч человек, и мы еще готовы принять небольшое количество, но работать с ними и с их семьями для того, чтобы дети могли учиться в школьных и дошкольных учебных заведениях, для того, чтобы они могли зарегистрироваться и стать на учет и различные те услуги, которые оказывает сегодня власть. Но в то же время у нас могут быть и транзитные переселенцы, которые временно будут находиться в Николаевской области. Поэтому наш штаб уже отработал э, варианты, где смогут перебывать э, небольшое не время э, эти люди, вот, э, чтобы это были в первую очередь теплые помещения, чтобы там находились столовые, соответственно, душевые, туалеты и все э, возможные для для жизни и условия. Вот, поэтому Подготовлены, ряд есть сегодня мест, это и общежитие, это и железнодорожный вокзал. Вот, но ну, в принципе готовы, надеюсь, что это не, подан, не понадобится, но вы видите, что на востоке Украины сегодня массово а, переселяют людей, идет эвакуация, особенно с тех городов и поселков, где идет постоянный обстрел со стороны боевиков ДНР и ЛНР. Все же ожидается ли уже эта волна вынужденных переселенцев? Вот Этот вопрос нам больше интересует наших телезрителей, поскольку люди готовы приезжать на вокзалы, Поверьте, предоставлять люди, помощь. Николаевцы сегодня готовы и принимать. И большое количество сегодня людей проживает, я уже сказал, в частном секторе. И люди принимают этих людей семьями, помогают, обогревают их, дают место жительства. Мы благодарны за такую поддержку общественную, вот, поэтому мы не можем сказать в цифрах этот вопрос не стоит что сегодня мы должны принять 10 или 1000 человек я знаю точно что если будет стоять задача мы ее обязаны выполнить я открыто об этом говорю и четко понимаю что задача наших обеспечить нашим гражданам все возможные условия мы это выполним Вадим Иванович, я хочу с вами поговорить о кадровых изменениях. Яркий пример это Мирочакова, который подал в отставку. Появились вопросы в отношении деятельности главы Березанской РДА, было направлено открытое письмо президенту. Во всех этих случаях можем ли мы говорить о люстрации или же в основе лежат какие-то политические интересы? Я не считаю, что это иллюстрация, так как закон иллюстрации первой волны был выполнен в Николаевской области на 100%. Что касается мэра города Очакова, Топчий, ну, довольно-таки профессиональный человек, он хозяйственник. Я разговаривал с ним в день, когда он написал заявление. Депутаты, естественно, поддержали, даже не приняв от него отчет, и он не читался о проделанной работе, но, скажем, это вопросы уже должны были задавать депутаты мэру города. Я считаю, что данный уход – это, знаете, как человек в тяжелый период времени должен оставаться с теми людьми, которые его выбрали. Вот, тем более, что город Очаков есть проблемы и по городскому водоканалу, есть проблемы и с дорогами, есть проблемы и с уплатами. Вот, и в период децентрализации мы прошли первый этап экономический и довольно-таки неплохие показатели в городе Очакове по итогам января месяца. И я уверен, что будут показатели финансового плана выполнены более чем 100% политических вопросов, но ну, насколько мне известно, не возникало Давление со стороны депутатов, общественников, ну вы знаете, это не давление, это просто э, э, пикеты людей, которые выходили с требованием э, включиться в работу, создать комиссию, и на что, соответственно, мэр города, э, неважно, секретарь совета или глава районной и областной администрации должен реагировать, приглашать людей, общаться с обществом, потому что сегодня общество возбуждено, потому что сегодня у нас достаточно общественных организаций, которые поднимают проблемные вопросы, и для этого необходимо проводить круглые столы, объяснять людям и свою позицию, и, естественно, если это действительно проблемы касаются города-района, вникать и решать с уважением отношусь к человеку, которого избрали люди, но в то же время я хочу повторить, что не время сегодня уходить с избранных постов, так как необходимо доказать своим избирателям, что он действительно избран народа и делает все для того, чтобы сохранить город, для того, чтобы улучшить жизнедеятельность города и людей. Поэтому я ни в коем случае не осуждаю, уверен, что исполняющий обязанности городского головы Очакова, секретарь совета, нынешний у меня будет в ближайшее время с ним встреча, приступит к активной работе и соответственно, будет выполнять обязанности мэра города, мы ему поможем с своей стороны. Я сегодня не говорю об политических взглядах, там, регионал или другой демократической силы депутат принадлежит. Мне самое главное, чтобы был порядок в городе и принимался бюджет, который они приняли, выполнялся бюджет, работали коммунальные предприятия, работали депутатские комиссии, детские сады. И школы, вот, это для меня самое важное и главное что касается Березанского района и главы Требухи Владимира Михайловича, я этого человека очень давно знаю. Заслуживает большого уважения как и управленца, как и ну, патриота э, Украины, Николаевской области и Березанского района. Э, этот человек прошел Майдан с первого дня, э, прожил в Киеве, э, борясь не за свое э, кресло и власть, а, а за людей, за украинцев, за будущее э, нашей страны, за европейское будущее. Поэтому он достоин э, работать главой РДА, а все попытки э но это же не депутатского корпуса, а депутатские корпусы, знаете, что практически 100% депутатов поддержали бюджет и идут навстречу по проектам решения, которые выносит районная администрация. Это небольшое количество, там один-два депутата, которые пишут открытые письма. Я, конечно, на них обращаю внимание, потому что все-таки это тоже депутаты, избранные э, людьми, вот, но они не имеют под собой ни единого факта. Э -э, поэтому если будет э Проблемные вопросы в районе с обществом я обязательно буду включаться и выезжать на место для того, чтобы их разрешить. Вот. На сегодня он исполняет обязанности, он выполняет все функциональные обовязки головы РДА и я в это, этому человеку доверяю и верю. Вадим Иванович, хочу с вами поговорить о таком Верховной Раде уже зарегистрировано межфракционное депутатское объединение Николаевщина. На что будет направлен вектор работы депутатов, которые представляют Николаевские регионы, которые вошли в состав этой депутатской группы? Ну, у нас довольно-таки хорошая группа, активные депутаты, молодые, умные. И сегодня готовы работать на общество, на тех, на тех округах, которые, по которым они прошли. Это и Андрей Водотурский. Буквально мы в субботу проводили с ним совещание по проблемным вопросам не только 130-го округа, а и других округов, там где к нему обращаются люди. Вот, вы знаете, Тарас Дмитриевич Кремень очень активен, работает сегодня в Комитете по образованию, культуре. Игорь Бриченко, народный депутат второго созыва, который доказал свою работу как активный такой общественный деятель, в то же время в Комитете аграрной политики, он возглавлял и подкомитет, Поэтому есть достаточное количество наработок сегодня не только по промышленному комплексу Николаевской области, но и по социальным проектам, а особенно проекты, которые касаются сел, районов. Вот. У нас с ними идет постоянная работа, и это была моя инициатива. После их избрания я пригласил в первую очередь поздравить, а во вторую, конечно же, я сказал, что нам необходимо работать вместе, так как вы и избранные сегодня людьми, люди, которые вам доверили право представлять регион в Верховной Раде. Поэтому наши проблемы области должны до вас быть донесены, и вы также должны помогать их решать. Я практически еженедельно информирую депутатов Верховной Рады о работе обл. администрации и о работе районных администраций, их округов, для того, чтобы они вникали как в проблемные вопросы, так и в мероприятия, если есть открытия, в позитивные, мы их обязательно приглашаем для знакомства, присутствия и так далее. Вот будущее, будущее, ну очень важно это вопрос в николаевской области дорог, это инфраструктура области морехозяйственного комплекса, вот которые уже подняты и я надеюсь, что будут дополнительно запросы депутатов, а также проведение выездных комитетов, что планирует Борис. Козырь провести выездной комитет в городе Николаеве, транспортный комитет, поэтому я думаю, что позитив в любом случае будет, а буквально пройдет небольшой срок, и мы увидим реализацию их задуманных проектов. И, конечно же, работа над законопроектами, которые очень важны сегодня Украине и очень важны Николаевской области. Хочу вам задать вопрос в отношении ситуации, проблемной ситуации, которая сложилась в больнице села Степовое. Там была и там есть проблема с теплом. Будет ли как-то решаться эта проблема, найдено ли уже решение, что делать людям? работает комиссия, еще не закончила свою работу. Обл. администрация, районная администрация, конечно же, заинтересованы, чтобы данное учреждение медицинское продолжило свою работу. Мы находим пути решения. Как минимум сейчас идет восстановление отопления. Вот. Мы также обратились к областному совету, подключилась депутатская комиссия, депутаты, которые готовы сегодня тоже внести свои предложения. Проблема в чем? В том, что данное учреждение находилось на балансе и сейчас находится Сельской Рады. И в бюджете Сельского совета в этом году недостаточно для того, чтобы ее содержать. Проблема, я надеюсь, что будет разрешена, и мы в этом крайне заинтересованы. Большое село, большой район. Мы рассматривали этот объект и как реабилитационный для военных будущих демобилизованных и, и военных, которые находятся, могут находиться после лечения в госпиталях, но подготовлен ряд обращений на Министерство обороны, на Министерство здравоохранения, что были даны ранее нам рекомендации. Поэтому думаю, что в ближайшее время мы еще раз поднимем этот вопрос, и я вам уже дам точный ответ, как мы поступим в дальнейшем в работе данного учреждения. То, что мы стараемся, чтобы оно не было закрыто и функционировало как медицинское, это 100%. Вадим Иванович, хочу с вами еще поговорить на тему спорта. Ну, несомненно, в Николаевской области этот вопрос отчасти есть проблемным, хоть и 2015 год, он в принципе начался для наших Николаевских спортсменов удачно, так как копилка спортивных достижений пополнилась победами Ольги Харланы, паралимпийца Максима Ярового, и, конечно же, очень-очень-очень много планов и всегда есть к чему стремиться. Но что будет делать областная власть, чтобы поддерживать и Возможно, стимулировать дальнейшее спортивное достижение наших ребят? Спорт – это здоровье нации. Вот. Детско-юношеские спортивные школы. Проблемой, с которой мы столкнулись, это 13 школ, где воспитываются более 3000 детей. Мы сегодня практически уже вышли на финишную прямую, каким образом финансировать данные школы. Мы будем передавать частично в районы, частично в город Николаев, частично на областной бюджет. На областной бюджет придется около пяти спортивных школ, которые находятся в области и мы их обязательно сохраним. Что касается в целом, спорта, вы знаете, ну, с бюджета выделены более 20 миллионов в этом году э, и увеличено порядка там, на от 4 до 7% по сравнению с прошлым годом. Этого, конечно, недостаточно для того, чтобы активно популяризировать э, виды спорта, физкультуру, а также э, наших спортсменов отправлять на международные соревнования, на спортивные сборы, но в то же время наши спортсмены, знаете, достаточно активные и вот на своем энтузиазме сегодня завоевывают как международные, так и все украинские награды. И поднимают флаг Украины в разных частях света нашего мира. И но принято решение, я посоветовался и с коллегами депутатами областного совета, и с депутатами Верховной Рады, для того, чтобы организовать встречу как с общественностью, так и с представителями, крупных, директорами крупных предприятий, для того, чтобы мы смогли перспективных спортсменов, это у нас предолимпийский год, ну, взять, скажем, на такое соцпартнерство, чтобы мы смогли... Им помогать, и эти спортсмены смогли пройти этапы подготовки к олимпийским видам спорта. Я обсуждал данные вопросы с Ольгой, с Ольгой Харлан, вот, которые также меня поддержали, потому что ребята молодые, требуют сегодня лучших условий для занятий спортом, которые, к большому сожалению, зачастую мы не можем представить. Вот, я э, уверен, что наши олимпийцы э, завоют еще нам не одну золотую медаль, вот, а мы будем стараться обеспечить и их э, тренировочные учебные сборы. Будемо надіятися, що всі наші спортивні надіяться в житті. благодарю вас за ефір. Спасибо вам большое, за то, що відветили на всі мої випадки. А нашим телеглядачам я хочу ще раз нагадати, що ви можете приєднуватися до нашої розмови. Заходьте у соціальні мережі Фейсбук на офіційну сторінку обласної державної адміністрації. Ставьте свої запитання голові обладиністрації Вадиму Марікову. У студії для вас працювала Луїза Єреміна. На все добре.